продолжаем наш эфир в студии Екатерине Кречи. Мой гость Дмитрий Шрембей, глава правления благотворительного фонда пациентов Украины. Здравствуйте, Дмитрий. Да. Ну и вот ноль э, дней осталось. Mm -hmm. Вы на своей страничке в Facebook каждый день, по-моему, mm -hmm. да? да. отчет обратный был у вас. И что получается? Вот ноль дней. И э, э, не закупил Минздрав лекарства и mm -hmm. вакцины? Необходимо? Ну, я скажу сформулирую так. Ноль дней – это он характеризует не только способности работы Министерства здравоохранения. Это ноль возможностей и шансов у любого пациента в Украине теперь выжить при отсутствии лекарств. Ноль надежды, да? И ноль шагов вперед. Для этого на самом деле было достаточный промежуток времени, мы целый месяц ежедневно напоминали, о простой задаче. необходимо было объявить тендеры Министерства Здравоохранения. Ну, в общем-то, это техническая работа, которая занимает три дня времени. Ну, три дня а времени. А как же вот не нашлось этих три дня? Ну что, если вы напоминали ну, же постоянно и постоянно и, и пресс-конференция, акции, ну вот движение есть в этом направлении. Я так понимаю, что и личные письма обращения писали. Да. Но министр знал Конечно. об этой проблеме и говорил, ну, что он нам каждый будет день ну, они видели все, каждый день напоминания, что время идет. Мы провели пресс-конференцию недавно, куда пришло он там буквально вчера, два замминистра, чтобы дать хоть какие-то объяснения, в принципе хоть какие-то. Мы работаем с Министерством здравоохранения уже много лет. Мы точно знаем, как делается эта техническая работа. Закон о международных закупках был инициирован и принят по одной простой причине, чтобы вот такого не происходило. Чтобы была налаженная система, которая предсказуемо бы поставляла в Украину качественные недорогие препараты, и украинцы были бы обеспечены этими медикаментами. И чтобы это не зависело от того, какой министр у нас, либо какие замы. Потому что вы работаете с Минздравом всегда, министры меняются, Конечно да? Конечно. А вы да. то остаетесь. Но вот после принятия этого закона Александр Литовчеви говорил, что через 15 дней, по-моему, да. вот все. Решится. Мы саккумулировали все обещания, которые были даны министрам. На всех телеканалах там буквально полтора месяца назад это происходило. Он брал на себя обязательство, через шесть недель медикаменты будут поставлены в Украину. Прошло больше времени. Мало того, что они не поставлены, не произведено ни одного документа, который бы хотя бы разрешил начать процесс закупки медикаментов в Украине. Может, который вы я вам... чего то не знаете? Нет, мы абсолютно все знаем. Мы, конечно же, понимаем, что существуют две причины, которые на это влияют. Первое. Коррупционная составляющая самая важная и преобладающая. И она связана с простой вещью. Если в Украине состоятся международные закупки, и Министерство здравоохранения закупит медикаменты в больнице через ООН, Всемирную организацию здравоохранения, то 20-летняя коррупционная система рухнет сразу. Одновременно, а это я вам скажу так многомиллиардный бизнес, которым питались чиновники. Единственные люди, которые пострадают в результате международных закупков, это будут коррупционеры. Они сопротивлялись в процессе принятия этого закона, они сопротивляются в процессе его внедрения, потому что они теряют деньги, ради которых они никогда не работали. Они просто грабили украинцев, больных людей. Вот это основной фактор сопротивления международным закупкам. Второй фактор, немаловажный, это, конечно же неспособность. Министерство здравоохранения не способно реализовывать подобные задачи на данном этапе. Я скажу так, это неплохая, не хорошая характеристика. Это вопрос замен. Если существуют замминистры, либо министры, либо главы служб, которые говорят о том, мы не можем там что-то сделать, значит, надо найти тех, кто может это делать, чтобы не это делать. Но ни в коем случае не тратить время на вот, вот просто сетование того, что вот какая плохая система, у нас плохое министерство, у нас там все плохие сотрудники, и мы ничего не можем сделать. Я не понимаю, зачем идти на подобную позицию людям, если в конечном счете они все время, сколько сидят на этом месте, говорят о том, как все плохо. Это их персональная ответственность. Вот они ее не выполнили, за это надо просто отвечать. Было дано обещание. У меня простой политический вопрос. Как теперь ответит министр здравоохранения за невыполненное обещание перед больными людьми. Раз. Второе. Были более весомые обещания премьер-министра и президента. Как теперь все будет хорошо? Так вот, когда мы проводили пресс-конференцию, мы обратились к премьер-министру Украины с одной просьбой. Международные закупки должны стать его персональной ответственностью в Украине, потому что в стенах Министерства здравоохранения никакого решения не существует, а это ни много ни мало, там до 18 миллионов людей обслуживаются в системе здравоохранения за год. Там 900 тысяч людей зависимы, то есть напрямую, если они не получают медикаменты, они умирают. То есть это там страшные цифры потерь в конечном счете. И вот если премьер-министр возьмет на себя ответственность да, и поставит простую задачу Министерству здравоохранения в мае месяце закупить через международные организации все программы лечения, это будет только первым сигналом, что Министерство здравоохранения вообще на что-то способно хотя бы в такой системе управления. Если этого не произойдет, и такая техническая задача, у которой политическая воля президента, премьер-министра, верховного совета, их гражданского сектора, то есть ну выше нельзя найти поддержки, да, большего такого конгломерата, и они буксуют. Но я даже не знаю, на что такие люди могут быть способны вообще в принципе. А что это за заявление Игоря Перегинца, это заместитель министра здравоохранения Украины, о том, что Минздрав планирует начать процесс закупок в июне месяце, в том числе с привлечением международных организаций, будут объявлены после, закупки будут объявлены после утверждения номенклатуры необходимых препаратов? Смотрите, Полтора месяца назад, я скажу даже больше, в январе месяца, в конце января месяца, мы Министерству здравоохранения все это сказали сделать. Это должно были сделать в феврале месяца. Утвердить номенклатуру, объявить тендер, начать процедуру. Синхронно с законом. То есть это классическая процедура, которая всегда проходила. Почему это делается в начале года? Потому что цикл закупки с момента начала до момента поставки медикаментов в Украину может занимать от 6 до 8 месяцев. Сейчас будет пятый. То есть не надо же, в общем-то, быть гением, чтобы понимать, 5 плюс 8 – это больше, чем один год. Это 13 месяцев. И в конечном счете мы понимаем, люди могут остаться без лечения. Июнь – это будет шестой месяц. У нас что, ускорила, изменилась процедура? Она не изменилась. У нас что-то поменялось законодательство, только появились международные закупки. Ничего не поменялось. Я скажу так, чем обещание замминистра Игоря Перегинца отличается от обещания данного полтора месяца назад министром? через 6 недель мы все начнем. Но вот ноль. Ничего не начали. Ну и простой вопрос. Мы приходим в июнь, и там ничего не начинается. Какой смысл вести дискуссию, когда на самом деле все, что надо было министерству, написать план закупок, как этот цикл будет происходить, подписать министром здравоохранения и опубликовать это. Это хотя бы документ, на который можно ссылаться и понимать, как они будут работать, и таким образом измерять их работу. На сегодняшний день Процесс документа образования в Министерстве здравоохранения не работает. Никаких указаний отделам не дается. По сути, там ну, может быть небольшое количество людей, которые что-то делают и делают, наверное, много. Но это не системная работа. Все, что мы хотим, Министерству здравоохранения надо передать абсолютно все закупки в международную организацию ради одной цели. Первое. Это освободит время самому Министерству здравоохранения заниматься реформой. Да? Они не будут Министерством торговли. Второе. Это гарантированно дает всем пациентам и группам больных людей, зависимо от этих программ, гарантии, что международная организация поставит в этом году медикамент. Это решает проблему всех больных людей и в то же время тех людей, которые, например, пришли сейчас в Министерство здравоохранения. В общем-то, простая логика, ничего сложного нет. И очень важно понимать, международные закупки, они сэкономят больше 30%, 35% средств. А это полтора миллиарда дополнительных ресурсов, за которые можно дополнительно купить медикаменты в детскую онкологию, в сахарный диабет, в редкие заболевания, в другие заболевания. Это колоссальное количество людей. Ничего бы сложного не было. Но я скажу так, одной из причин затягивания цикла закупок он лежит в простой плоскости. Международные организации, когда поймут, что им отводят очень маленький промежуток времени для поставок, они не смогут, они официально сделают заявление, вы знаете, вы нам так мало времени оставили, мы просто технически не сможем этого сделать. Они будут правы. Что сделает после этого министерство? Ой, вы знаете, не может международная организация поставить. Давайте теперь мы по старинке купим, как было до этого. Сами, у своих, чуть-чуть дороже, и как-то мы тут все это совладаем. Почему? Им хочется делить 4 миллиарда денег сами. Банальный мотив – делить 4 миллиарда денег сами. Международные организации дележкой заниматься не будут? Конечно же. А, на них нельзя влиять. Б, они покажут чистую цену. Они завезут препараты, которые имеют самый высокий уровень качества в мире. Потому что у них самые жесткие требования к качеству. И четвертое самое простое. Мы будем понимать, когда этот медикамент уже будет у пациента, а не теоретически предполагать. И все, что хотят международные организации, если бы эта система работала, ну, скажу так, наладилась бы полтора месяца назад, то летом бы медикаменты были бы в Украине. Во всех больницах не было бы дефицита. Ни вакцин, ничего. Все, что для этого надо, один документ опубликовать в Министерство здравоохранения. Номенклатуру 2015 года. Это всего один документ. Но любой специалист скажет, это можно было сделать давным-давно, в январе, феврале, в марте, в апреле, в любом из месяцев. Это техническая работа технического персонала. И эта работа до сегодняшнего дня не сделана. Почему говорится о том, что в июне будут торги? Потому что эта работа не сделана. Любая ошибка в процессе производства этого документа тянет еще на полтора месяца. Еще на полтора месяца. Вы знаете, что мы хотим в конечном счете, чтобы произошло? Вот лично я, персонально, как пациент, который сам зависим от медикаментов, хочу следующее, чтобы в Украине произошел прецедент. Я хочу, чтобы чиновник, от которого зависела жизнь людей, не просто его уволили из Министерства здравоохранения. Я хочу, чтобы он пристал перед судом, чтобы стоимость их работы имела такую остроту, чтобы любой, кто задумает идти на любую позицию в Министерстве здравоохранения, понимал, что будут последствия из-за их халатности этого действия в конечном счете в конце каждого года мы видим чиновников которые благополучно уходят из министерства здравоохранения кто куда кто в парламент кто главами клиник да они живут дальше хорошо и благополучно но если бы их за ухо отвести в каждую семью в которой потеряли близкого человека и показать вот это была ваша работа то вы знаете мы слышим такие детские оправдания это были попередники потом от были те кто будут впереди и это все кто нам мешал но это не мы так вот, политика и ответственность может измеряться просто. Вот человек не выполнил обещание данное, он уходит со своего поста. Точка. Но если его действия привели к летальным исходам, он должен идти в суд, а после суда идти в тюрьму. Потому что, если, не дай бог, в городе Киви кто-то сегодня собьет на остановке двух людей, пьяных, за рулем, об этом покажут все новости, все, вся милиция его будет ловить. Потом, через неделю, когда его поймают, покажут опять по всем новостям, что этот преступник пойман. Так вот, бездействие Министерства здравоохранения двух людей, порой трех, может привести к тому, что в Украине может умирать ежедневно, например, официальная статистика, анкобольные люди, которые там не принимают лечение, 299 человек за сутки умирает в Украине. Доступность лечения находится на 7% уровне. 93 процента людей приговорены. Неужели это не является стимулом, что им не через месяц надо работать, а им надо было в январе всю работу сделать и сейчас не завтраками кого-то кормить? Я думаю Министерство здравоохранения и в принципе политика в сфере здравоохранения как-то близоруко оценен. Это самое ключевое министерство, которое касается жизни людей и в этом министерстве последствия от непрофессиональной деятельности должны быть самыми жестокими, а не просто увольнение. То есть человек должен ответить за каждый свой поступок и за работу в Министерстве здравоохранения по каждому дню. Что министерство в новом составе делало 5 месяцев подряд? Уже скажу 6. Чем оно занималось? Ни одного законопроекта не зарегистрировано. Ни одной реформы не проведено. Ну, техническая работа в начале закупок не сделана. Приоритетный закон о международных закупок не реализован. Слушать сегодня рассказы о том, что в августе у кого-то что-то получится, я, конечно, надеюсь и верю в то, что... Но я хочу, чтобы эксперименты проводили не здесь. Эксперименты пускай проводят на траве, на асфальте, на он, но не на людях. Этим процессом должны руководить те люди, которые в конечном счете действительно за это могут отвечать, и у которых есть хотя бы экспертиза это делать. Мы в конечном счете, конечно же, обращаемся к премьер-министру. Мы надеемся, что его распоряжение четкими датами, когда они должны купить через министер... О, через международные организации, будет выполнено. В случае невыполнения распоряжения премьер-министра Украины все люди, которые не выполнили его и причастны к невыполнению, должны быть уволены. Скажу так, их наличие, их отсутствие никакой роли не играет. Вот если бы сегодня, наверное. Мы узнали, что три дня назад закрыли Министерство здравоохранения. И никто не работал уже три дня? Да, я вам скажу, три месяца. Мы бы никак на себе это не ощутили вообще, ну вообще никак. Все остальные больницы, в общем-то, держатся на главврачах и более-менее там пыхтят, пыхтят как-то работают. Пациенты сами добывают лекарства, сами покупают их в аптеке. Зачем нам та система, которая не приносит результата? Да нет, нет никакого смысла вообще. Скажите, о каких лекарствах идет речь? Это вот все, все лекарства, за которые... 18 программ лечения в Министерстве здравоохранения, в его ведомстве. На эти программы лечения выдано 4 миллиарда 200 миллионов гривен. Каждая программа ориентирована на определенные заболевания. Там редкие заболевания, сахарный диабет, онкология детская, онкология взрослая, вирус иммунодефицита, гепатит, туберкулез и все остальные заболевания каждое из этих заболеваний закупается большой объем лекарств, разводится в больнице, и люди могут бесплатно их получить. Если лекарства не куплены на национальном уровне, люди приходят в больницу, целуют стену, идут, если, дай бог, у них будут деньги, покупают лекарства. Если нет лекарств и денег купить лекарств, они идут домой и надеются, что болезнь пройдет сама. Вот, по сути, положение вещей в Украине. И вот эти 18 программ – это ну, сотни тысяч жизней, на сегодняшний день зависли в воздухе по бездействию Министерства здравоохранения. У нас ожидание одно. Все программы лечения передать международной организации. Почему? Уровень ответственности международных организаций выше, чем любого политического уровня в Украине. Организация ООН не может себе позволить такую роскошь обещать и не выполнять. Так, как делают наши политики. В конечном счете им надо будет перед всем миром объясняться, почему убирают люди от их бездействия. Всемирная организация здравоохранения себе этого никогда не позволит. Они будут бесплатно завозить грузы, лишь бы люди получали лечение. Скажите, вот как в Европе? Там кто занимается этими закупками? Тоже Нет, не в Европе, закупить? конечно же, вся система таким образом автоматизирована государственными системами, что в это никто не вмешивается. Ну, то есть там вопрос о дефиците лекарств вообще не стоит. То есть почему? Потому что жизнь человека является приоритетом, очень высоким. Все ориентировано на то, чтобы человек вовремя получил лечение, жил дальше, там, воспитывал детей, работал, приносил доход государству, себе и строил свою жизнь. Я вам скажу так, люди с редкими заболеваниями, там, с особенными там, редкими заболеваниями, которые приезжают в Европу на конференциях, сразу видно. Потому что они на колясках и с костылями. Европейцы с такими же заболеваниями, то вы их никак не отличить. До 60-70 лет они живут, как все остальные. Потому что они просто вовремя получают качественные медикаменты. Но ну, это несправедливо ни не с этической, ни с юридической точки зрения. Технологии позволяют, чтобы люди жили полноценно и жили долго. У государства есть ресурсы, чтобы это сделать. Я не понимаю, а в чем вопрос? В ну, ну, у меня все время как бы... Я не могу найти для себя объяснение простого. Что является причиной необеспечения их этими лекарствами? Я думаю, что вы это назвали, в, да, когда говорили о схемах. А... Коррупция а, – это а, один а... раз, а это один. Существует же уже новые. Политика государства или, или что, то есть, конечно, особенно вот эти вопросы особенно актуальны, когда э, задаешь их после революции достоинства, которая прошла в Украине, казалось бы, что э, в головах что-то поменялось да. и в головах чиновников что-то. Конечно, главное. ничего нового не произошло, но скажу так: какое еще важное последствие будет международных закупок, когда вот эти 4 миллиарда гривен? Передадут международные организации, и они закупят эти медикаменты по самой дешевой цене в мире для украинцев. Международные организации обнаружат тот факт, что украинское правительство не дофинансирует ни одной программы. Они что могут, то и купят. Они привезут в Украину медикаменты, например, онкобольных детям. И у них будет простой вопрос правительству: а вы почему выдаете только 40% ресурсов? А, то есть еще не все лекарства выдают Конечно же, да. То есть одни вопросы потянутся за другими. Если в этом году удастся передать, а мы для этого сделаем максимум, закупки международное агентств, я думаю, большая тотальная схема коррупции в Украине будет разрушена, и будет раскрыта еще вторая глобальная проблема. Когда все международные организации узнают, что финансовая политика Украины ориентирована не на спасение этих людей, а просто на остаточное финансирование программ лечения, до 12% финансирования. Это уже вопрос политический. Потому что в этом связана и этика, и культура, и все остальное. И, конечно же, все эти международные организации очень высокого уровня, которые работают во всех странах мира, они этот вопрос поставят правительству Украины. Почему вы в течение практически 25 лет не спасали украинцев от этих заболеваний, а бросали их на произволящее? В общем-то, идите как-то там по дорожникам лечитесь. И я думаю, Украине надо будет объясниться и изменить свою политику, и спасать этих людей. Скажите, вот э, в претензиях в критике министерства, это претензии к руководителю министерства, к Александру Киташвили, или это э, заместители, или это система, которую невозможно на данном этапе побороть? Или ну, ну, если просто излагать, существует человек, который управляет министерством. По сути, это претензия к нему. Она очень проста: вы либо им управляете, либо не делаете вид, что вы управляете. Конечно же, министр не имеет права выйти и сказать, что вот я министр, все хорошо, но все, кто ниже, они меня не слушаются, ничего не делают. Я не понимаю, зачем такой министр. Не понимаю, какая цель его существования. Министр должен прийти, навести порядок, поставить задачи своим подчиненным, и они должны их выполнить. Есть два замминистра новых, которые тоже могут это делать все не рассосется само. Персональную ответственность за бездействие в Министерстве здравоохранения несет, конечно же, министр. Это вообще не оговаривается. И все остальные люди, которые находятся в Министерстве здравоохранения, это тоже не снимает с них ответственности. В конечном счете их непрофессионализм приводит к тому, что умирают люди. Это не вопрос, красиво они работают или некрасиво. Это вопрос только в том, они плохо работают, умирают люди. Будут хорошо работать, люди будут выживать. И на сегодняшний день ставить какую-то оценку, так, хороший у нас министр или плохой, да нет никакого смысла. Все, что я хочу от министра, вот персонал, чтобы он выполнил закон Украины о международных закупках. Вот я, я бы хотел, чтобы прекратили дискуссию о реформе здравоохранения в Украине. Вот давайте так, поэтапно решать задачи, которые сегодня появились. Задача номер один. Международные агентства должны закупать для Украины лекарства. Задачу номер один надо выполнить, перейти ко второй задаче. Но мы первую задачу не можем выполнить пять месяцев о чем-либо другом нет смысла даже говорить. Я скажу так, любые другие темы дискуссии – это замыливание глаз. Почему? Надо отвести от основной темы. Надо перевести на ту, на вторую, на третью, например, красиво у нас больница или некрасивая, какие у нас будут врачи в голубых халатах, либо в белых. Да в этом нет никакого смысла. Выполнить надо простую, стратегическую, важную задачу для Украины и впервые перейти в новый формат поставок медикаментов в Украине. И это даст три года времени, Министерство заниматься любыми реформами и рассказывать там все, что они делают. Я надеюсь, что вмешательство премьер-министра Украины, конечно же, наведет в этом порядок. Скажите, есть ли уже реакция вот сегодня просто от Квиташвили или от премьера Юссимикова? У нас была только реакция, когда к нам пришло два замминистра, которые начали комментировать, что часть э, критики, конечно же, принимается Это вина Министерства здравоохранения в том, что закупки не начали, не существует других виноватых. Да? Вот и все. Но наша претензия – руководитель. Нам надо объяснение руководителя. Не популистка. Абсолютно простое. Не рассказывая о том, что он занимался там, я не знаю, увольнением с какого-то одного зама, которого он по три месяца увольнял, да? Либо чем-то еще. Почему обещание данное им не выполнено? И скажу просто. А можно увидеть план выполнения обещания? Написан. Вот просто написанный план. Ну, я не знаю, там, это приказы были какие-то, распоряжения были. Какие-то отделы получали эти распоряжения на разработку каких-то документов. Я думаю, эти документы должны быть. Либо это были просто слова в телевидении, и все. Если это были просто слова в телевидении, ноль цена таким словам. По сути, мы к этому нулю и пришли. Будут ли объяснения, какими они будут, мы узнаем в будущем времени и будем следить за этой ситуацией, приглашать вас. Спасибо. Дмитрий Шерембей, глава правления благотворительного фонда пациентов Украины в нашей студии. Спасибо нашим телезрителям за то, что вы с нами каждый день. Мы это ценим.